Сегодня продолжаю проповедь, которую я обещал продолжить. Это проповедь на теме, как вам сохранить ваше исцеление или чудо. Как вам сохранить ваше чудо или исцеление. Или любое чудо. Как вам сохранить ваше чудо, исцеление и другие. Откройте, мы начинаем с Евангелия от Иоанна, 5 глава. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна, 5 глава, с 1 по 9 стихи читаем. А потом будем читать остальные. После этого был праздник иудейский, и пришел Иисус в Иерусалим. Есть же в Иерусалиме у овечьих ворот купальня, называемая по-еврейски Вифезда, дом милосердия, при которой было 5 крытых ходов. И в них лежало великое множество больных, слепых, хромых, иссохших, ожидающих движения воды. Ибо ангел Господень по временам сходил в купальню и возмущал воду, и кто первый входил в нее, по возмущении воды, тот выздоравливал, какой бы ни был одержим болезнью. Тут был человек, находящийся в болезни 38 лет. Иисус увидел его лежащего и узнал, что он лежит уже долгое время, говорит ему: «Хочешь ли быть здоров?» Больной отвечал ему: «Так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купальню, когда возмутится вода. Когда же я прихожу, другой уже сходит прежде меня». Иисус говорит ему: «Встань, возьми постель твою и ходи». И он тотчас выздоровел и взял постель свою и пошел. Было же это в день субботний. Братья и сестры, мы читаем здесь историю Акрамова, человека, который находился возле купальни Вифезда. Вы помните, если кто был на первой проповеди, перед конференцией как раз, кто был на эту проповедь? Поднимите, машите мне руки. Значит, половина только была, да? Половина не была. Я проповедовал о том, что есть 3 способа, как мы можем получить от Господа чудо. И 3 способа также, как сохранить исцеление или чудо. Здесь мы видим человека, который ждал чуда от Бога, но не мог получить это чудо в течение 38 лет. Мы видим здесь пример человека. Я тогда говорил о том, что есть 3 вида исцеления и чуда. Чудо, которое мы получаем по благодати. Чудо, которое мы получаем по вере другого человека. И чудо, которое мы получаем по собственной вере. Здесь, в эту историю, мы видим чудо, которое мы получаем по благодати. Почему по благодати? Историю, которую мы читали здесь, говорит нам, что этот человек был в огромной нужде, тяжести большой. 38 лет он не мог ходить. И он всегда ожидал возмущения воды. Дело в том, что в Израиле было это, как мы называем, колодец? Колодец, как? Бассейн. Это было божественный бассейн. То есть колодец божественный. И Бог посылал, слушайте сюда, это не сказка, это реальность. Бог посылал ангелов каждый год в эту колодец, чтобы возмущать воды. И после возмущения воды, если кто из них первый попадет в эту воду, или поплавает, или покупается в эту воду, окунется в эту воду, он исцеляется от какой бы ни было болезни. От какого-то ни было болезни, он исцеляется автоматически. Это если он только первый окунется туда. Но если он уже второй или третий, уже ничего не будет. Только один раз в году такое бывает. И этот человек был уже больным в протяжении 38 лет. Он был хромой. Он не мог ходить. И в течение этого времени, каждый год, может быть, как он вырос, он сидел
odesno vosle etwa kalotsa. Чтобы первые туда попасть и получить свое здоровье. Но вы поймите, что таких больных слишком много. Вы представляете себе, если в Киеве колодец такой будет, представляете себе, сколько людей будет возле этого колодца? Представляете, да, себе? 1 миллион будет там. И поэтому это возможно, вполне допустимо, что этот человек действительно в течение 38 лет не мог туда попасть. И потому что он сказал, когда он хотел туда идти, уклонился, кто-то опережает его. И тот, кто опережает его, получает здоровье, а он остается. И так несколько лет, десятки лет. Вы представляете себе его ситуацию? Не 1 год, не 8 месяцев, не 3 месяца он больной. 38 лет не мог ходить. Он немощный был. И, братья и сестры, я знаю, что сегодня также есть много немощных в этом зале сегодня. Я знаю, что сегодня в этом зале пришли люди, как возле колодца, как мы говорим? Да, как называется? Весеида, Вефезда. То есть, это как, вы тоже видите эту церковь, как Вефезда. И вы пришли сюда, как это колодец, чтобы уконуться тоже. Но слава Богу, что вам не нужно только 1 раз. Вы можете здесь быть и иметь доступ все время. Аминь. Но, когда этот человек уже потерял всякую надежду, у вас нету Библии? Или у вас Библия в зале? Хорошо. В следующий раз надо взять возле собой Библию, чтобы смотреть со мной. А то я что-то не так буду считать. Как в Эфесде, допустим. Когда этот человек уже потерял всю надежду на исцеление, на тот год уже ангел был уехал. И он думал, опять промахнулся в этом году. Опять в этом году у меня не получилось. Опять мне год придется ждать. Может быть, всю жизнь мне придется здесь вообще умереть. Когда он уже потерял всю надежду, приходит вообще какой-то молодой незнакомый человек. И возле него толпа. Ну, может быть, опять какой-то крутой пришел, чтобы занять очередь. И его товарищи пришли с ним, чтобы его помочь потом туда попасть первый. Но опять они уменьшат мою возможность попасть туда. Это, наверное, это то, что он подумал. Но оказывается, что это на самом деле крутой, но не чтобы занять очередь. Он пришел с другой причиной, с другой целью. Иисус в 6 стихе написано, увидев его лежащего, и узнав, что он лежит уже долгое время, Иисус узнал. В том-то и дело, что Иисус много чего знает. Может быть, ты пришел к нему сегодня и думаешь, одна я такая поганая. Одна моя ситуация такая ужасная. Одна моя проблема такая нерешимая. Может быть, это не совсем так. Никто меня не замешает. Я один себе, сам себе, со своей проблемой. Толпа народа, ну, вообще никто. Пастора не до меня. Людей не до меня, никто вообще меня не приветствует, не разговаривает со мной, не просит, что у меня есть. Но вы можете утешиться в том, что Иисус знает доксонан, как мы говорим. Досконально все твои ситуации, все твои проблемы. Досконально он знает до мелочи, до деталей твоей ситуации. Вы слышите меня? Написано, Иисус пришел, много людей там лежали. Но Иисус, как только что увидел его, узнал все о нем. Как только что ты пришел сюда, Бог увидит твою проблему. И он знает, что она решима. Как только что ты принял решение служить Богу, Бог увидел, в чем ты нуждаешься.
И говорит, если он увидит, почему тогда он мне не помог сразу? Может быть, он ждет очередной шаг от тебя. Может быть, он ждет, чтобы ты утвердился на самом деле. Чтобы ты укоренился. Чтобы ты не просто гнался за здоровье, а чтобы ты познал его, который выше этого, то, что ты ищешь. Иисус, узнав, что он лежит долгое время, Иисус знает давность и срок твоей проблемы, и он знает, как решить ее. И что случилось? В 7 стихе, в 6 стихе, Иисус, увидев его лежащего, и узнав, что он лежит уже долгое время, говорит ему, хочешь ли быть здоров? Больной отвечал ему, так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купану, когда возмутится вода. Когда же я прихожу, другой уже ходит прежде меня. Иисус задал простой вопрос, но у него обида, жалоб, ропот уже накопилось до такой степени, что он думал, знаете, как мы любим жаловаться иногда. Кому рассказать, кому все беды. Иисус задал простой вопрос. Хочешь ли ты быть здоров, да или нет? А он взялся за историю и начал рассказывать. Вы знаете, многие из нас часто так бывает. Ты пришел к Богу. Оставь свою проблему там. Сделай то, что тебе говорят. Поклонись Богу конкретно. Просто. Служи Господу. Поклонись Ему. Спой Ему. Но танцуй. Сделай то, что тебе говорят. А проблема, ты не беспокойся. Бог знает. Когда время придет, Он тебе скажет, хорошо, все. Встань, иди. Иногда мы приходим вот так в церковь, и мы только плачем. Мы не можем свое лицо отъять от своей проблемы. Отглянуться от своей беды. Наша беда, мы уже насколько углубились в свои проблемы. Мы уже настолько даже покрыты, что даже когда мы приходим в церковь, мы ничего больше не видим. Только мои проблемы. Но это не то, что Иисус просит нас делать. Ты уже пришел к Нему, отглянись от твоих проблем. Забудь на время. Не только в церкви. Вообще. Сестра, вы слышите? Научитесь забывать о своих бедах. Научитесь, вы знаете, как это забыть, когда болит. Хороший вопрос. Это значит, научитесь возложить ответственность за этой проблемой Богу. Научись говорить, Господь, я доверяю тебе. Все, я не могу, но ты можешь. Если ты Бог, ты все можешь. Но ты можешь, значит, делай что-нибудь. Я больше не буду себя беспокоить. Иисус так ожидает от нас реакции. Иисус, поэтому, когда он пришел к этому человеку, он просто хотел от него да или нет. А он взялся за историю. Не прославляй твою проблему слишком много, братья и сестры. Когда ты говоришь слишком много о твоих сложностях, о твоих проблемах, ты слишком много прославляешь сатану, то, что дьявол делает. Но кто-то меня не пускает, кто-то прежде меня туда идет. Не види. Закрой глаза на то, что дьявол делает. На то, что не получается. Ищи выход. Там не получится. У Иисуса. Ищи лицо Иисуса. Иисус говорит, ну ладно. Ну перестань, короче, рассказать историю. В 8 стихе Иисус говорит ему, встань, возьми постель твою и ходи. Просто, почему это есть исцеление по благодати? Потому что он Иисуса не ждал. Он не знал об Иисусе, тем более молился ему.
Это не та история, как у Вартимей, слепой, который кричал, Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Это другое. Это не та история, как у женщины с кровотечением, которая сказала, если прикоснусь к нему, он вообще не хотел никуда идти. Он даже не знал, что есть такой Иисус. Ему задают вопрос, он думал, что опять, вы знаете, когда у людей проблемы, они опять рассказывают друг другу проблемы, свои беды. Он думал, что это очередной партнер, коллег, которому ему надо выплескиваться и рассказать свою историю, свою горе. Он не знал, что Бог неба и земли увидел его лежащего. Увидел его горе, увидел его проблему, увидел его ситуацию. И без него Бог принял решение оказать ему помощь. Без его содействия, без его молитвы, без его искания, без его старания, без его умения, без его способностей, без его связи. Бог решил прийти ему на помощь. Все то, что мы получаем, не ища особо, не прося особо, не заслуженно, как бы, вот слово. Все то, что мы получаем, как бы незаслуженно от Бога, мы называем это чудо по благодати. Этот человек получил его исцеление по благодати. By grace. По благодати. Братья и сестры, мы с вами много чего получаем по благодати. Наше с вами спасение мы получили по благодати. Now, много раз, мы просим одного Бога, Господь, дай мне хорошего мужа. А он говорит, что погоди, сначала я тебе исцелю от Астрахандроса. А ты говоришь, я прошу Бога, я исцелю, получил. Господь, исцели моего сына от наркомании. А он говорит, что да, я сначала тебе открою глаза. Или что-то такое. Ты не просил глаза, ты получил зрение. Ты не просил спину, ты получил здоровая спина. То есть, ты не молился за это, ты не просил, ты не искал этого. Бог это тебе дал. Это те вещи, которые ты получил по благодати. Есть способ, как ты должен его сохранить. Итак, те чудеса, которые мы получаем по благодати, как же нам его сохранить? То чудо, которое мы получаем по благодати, как же нам сохранить его? 14 стих. Это ваша 5 глава. Потом Иисус встретил его в храме и сказал ему, Иисус встретил храмового в храме, потому что он уже начал ходить. И сказал ему, вот, ты выздоровел. Не греши больше, чтобы не случилось с тобой чего хуже. Ты выздоровел, ты получил чудо по благодати, чудо или чудеса, которые мы с вами получаем по благодати, мы сохраняем их через праведность. Напишите это себе. То, что через послушание. Лучше так. То, что мы с вами получаем по благодати, мы сохраняем через послушание. Если этот пример, ты получил по спасению, ты получил покаяние, Бог спас тебе, как бы ты ни был хорошим, как бы ты ни искал Бога, спасение, оно по благодати, по-любому. Женщина, вы слушаете меня? Ваше спасение, искупление, оно по благодати. Как вам сохранить ваше... Вы в курсе, что есть люди, которые получают спасение, а потом отходят от Бога. А потом и пьют, а потом попадают в ад даже. Да? Вы знаете, что есть таких людей? Масса людей, которые в аду сейчас, которые были когда-то в церкви. Почему? Потому что они получили по благодати спасение. И думали, что по благодати тоже я попаду на небо. То, что ты получаешь по благодати, сохранишь по послушанию.
послушанием. Почему они отходят от Господа? Почему они отпали от благодати? Потому что они не были послушны в том или ином мере. Либо они не ходили в церковь, либо они не жили по слову, они не послушали вообще Слову Божьему, по праведности. Либо они, то есть конкретно, если человек отходит от Бога, это доказательство, что он не живет по Слову, он не послушный. Это напишите то, что я говорю, и вы можете это проверить в любом способе. Если ты получил чудо от Бога, Иисус говорит, ты получил чудо, больше не греши. Мы не знаем, какие у него были грехи. Мы не знаем, какие у него были обещи или привычки. Но Иисус знал принцип, что он получил это чудо по благодати. И люди, которые получают чудо таким образом, должны сохранить это чудо послушанием. Это не значит, что ты уже не будешь грешить никогда в жизни. Конечно, ты будешь грешить. Но это значит, что даже если ты загрешишь или ты ошибешься где-то, ты каешься сразу и тут же отходишь и убегаешь далеко от греха. Это значит, что ты уже не живешь в грехе, ты уже не хочешь жить в грехе, ты уже убегаешь от греха. Все наркоманы, вы слушаете меня? Алкоголики. Это относится к вам, бывшие. Вы получили стресс не по вашим заслугам. Сколько вы старались, сколько вы пытались, Бог дал вам это только по благодати. Очень важно, чтобы это принцип вы ввели в ваши уроки, шаги. То, что человек получает по благодати, он сохранит только послушанием, праведностью. Следующее. Идем дальше. То, что человек получает, второе чудо, это то чудо, которое мы получаем с вами через веру. Не, вернее, до того, давайте еще открою вам еще другой пример. От Иоанна, 8 глава, то есть то же самое по благодати. От Иоанна, 8 глава, 10-11 стихи. 8 глава от Иоанна, 10-11. Иисус, восклонившись и не видя никого, кроме женщины, сказал ей: «Женщина, где твои обвинители? Никто не осудил тебя?» Она отвечала: «Никто, Господи». Иисус сказал ей: «И я не осуждаю тебя. Иди и впредь не греши». А эта женщина была женщина, которая была поймана в чем? Прелюбодеяние. Они сказали: мы поймали ее прямо там в Одессе. Иисус простил ее и сказал ей: я тебя тоже не обвиняю. Иди и впредь не греши. Но это конкретно мы видим ситуацию, когда мы знаем, что человек жил в грехе. Но человек, который был с рождения хромим, 38 лет, какой у него мог быть грех? Я тоже не знаю. Я тоже не знаю, какой мог быть у него грех. Но принцип остается принципом. Он тоже получил по благодати. И потому что он получил это по благодати, он должен это сохранить послушание. Эта женщина, она должна по закону того государства, где она жила, по закону Моисея, ее поймали тем более. Они должны были ее побить камнями. Она должна была умереть. И Бог дал ей жизнь. Жизнь, которую ты получил по благодати. Она уже сама понимала это. Поняла, что она уже должна умереть. Она уже сама поняла, что она все. Уже покончена с ней. Но чудным образом ей была сохранена жизнь. Пойми, если действительно она пойдет и грешит после этого, это уже полностью она себе уже приговорила, получается. То, что ты получаешь таким образом. Посмотри на твою жизнь. Сколько всего ты получил от Бога таким образом. Сражай.
за это, чтобы не потерять. Подвязайся за то, что ты получил во благодати от Господа. Подвязайся до крови, чтобы тебя не утерять. То, что тебе Бог дал. Особенно спасение. Евреям 12:4 говорит, что мы от крови сражались, чтобы не грешить от греха. То есть, это нормально подвязаться против греха. Потому что мы не можем сами заработать это еще раз. Мы не сможем сами вернуть это, если вдруг мы потеряем ее. Вторая истина. Чудо, которое ты получаешь через веру другого человека. Мне это объяснили, что это такое в прошлый раз. Каким образом ты можешь сохранить это чудо? Потому что вы поняли сейчас, почему люди теряют свое исцеление. Вы увидели кого-нибудь, который раньше был здоровым, а потом все исчез. То есть, вроде бы было все нормально, а потом пропало. Вот почему люди теряют свое исцеление. Вроде бы я исцелен, теперь я уже не исцелен. Потому что люди не знают, как хранить их. Вот следующая истина. От Марка, кто-нибудь там, пастор там. 9 глава. От Марка, 9 глава, 14 стиха. 14 стиха по 27 стихи. От Марка 9, 14 стиха по 27 стихи. Пришедший к ученикам увидел много народа около них и книжников, спорящих с ними. Тотчас увидел его, весь народ изумился и, прибегая, приветствовал его. Он спросил книжников, о чем спорите с ними? Один из народа сказал в ответ: «Учитель, я привел к тебе сына моего, одержимого духом немым. Где не схватывает его, повергает его на землю, и он испускает пену и скрежещет зубами своими, и цепенеет. Говорил я ученикам твоим, чтобы изгнали его, и они не могли». Отвечая ему, Иисус сказал: «О род неверный, доколе буду с вами, доколе буду терпеть вас, приведите его ко мне». И привели его к нему. Как скоро бесноватый увидел его, дух сотряс его, он упал на землю и валялся, испуская пену. И спросил Иисус отца его, как давно это сделалось с ним. Он сказал: с детства. И многократно дух бросал его в огонь и в воду, чтобы погубить его. Но если что можешь, сжалься над ним и помоги нам. И Иисус сказал ему: если сколько-нибудь можешь веровать, все возможно верующему. И тотчас отец отрока воскликнул со слезами: «Верую, Господи, помоги моему неверию». И Иисус, видя, что сбегается народ, запретил духу нечистому, сказав ему: «Дух немой и глухой, я повелеваю тебе, выйди из него, и впредь не входи в него». И вскрикнул, и сильно сотрясший его, и вышел. И он сделался как мертвый, так что многие говорили, что он умер. Но Иисус взял его за руку, поднял его, и он встал. Спасибо, пастор. Здесь мы видим другую историю, братья. Папа беспокоился о своем сыне и привел его к Иисусу. У него была тяжелейшая проблема. Он был бесноватый. Знаешь, что такое бесноватый? Он был одержимым духом эпилепсии. Иногда эпилепсия – это от болезни мозга, но иногда это от духа нечистого. И в этом случае это был дух нечистый. И что случилось? Они привели к ученикам, и ученики не могли ничего делать. Они молились, трудились, по-моему, несколько часов. Может быть, даже несколько дней. Потому что пока Иисус пошел на горы, они там были внизу боролись с бесом. И они не могли вылечить, изгонять этого беса. Иисус, когда он шел обратно с горы, он видел, что смутение среди его учеников. И спросил: какая проблема, в чем дело? И сказали ему, что мы привели, это папа начал говорить, я привел сына своего к своим ученикам, они не могли помочь, не могли его выгнать. И Иисус сказал: хорошо, дайте мне сюда.
Иисус видел, что эта ситуация на самом деле непростая. Непростая ситуация. Непростая ситуация. И он понимал, что веры ученики не хватало. Вера их не хватало, чтобы исцелить этого человека. Иисус сказал что-то, которое мы с вами должны знать наизусть. Которое для нас очень важно. Это принцип духовный, который сработает в любое время. 23 стих. Иисус, выслушавший, насколько сложна эта ситуация, он ответил и сказал ему: если сколько-нибудь можешь веровать, если можешь веровать, все возможно верующим. Если сколько-нибудь, хотя бы как-то, хотя бы, немного, сколько-нибудь, если можешь веровать, то все возможно верующему. Братья и сестры, с Богом ничего нет невозможного. Проблема с нами. Сможем ли мы верить? Но у нас все есть способность верить. У каждого человека есть способность верить. Вера, чтобы верить или веровать, не нужно закончить университет. Чтобы иметь веру, не нужно поступить в кандидатскую. Это просто настрой внутренний. Это просто решение внутреннее. Ты принимаешь решение веровать. Ты принимаешь сознательное решение довериться Богу. И Библия говорит, если ты помоги мне. Иногда люди приходят к Богу, в церковь, и они думают, что если пастор помолится, моя проблема исчезнет. Да, иногда это так. Но здесь они пришли к ученикам, и ученики не могли ничего делать. И даже когда Иисус сам пришел, Иисус попросил у этого папы помощь. Пожалуйста, я прошу тебя, хоть как-то ты тоже поверь. От сколько-нибудь поверь. И ты увидишь, что все возможно верующему. Это значит, необходимо, чтобы этот человек добавил его веру к вере Иисуса. То есть не только от веры Бога, от веры Иисуса, от веры пастора зависит твое исцеление. Не только от веры, от помазания церкви зависит освобождение твоего сына или твоей дочери. Не только от веры молящегося зависит чудо. Но во многом тоже чудо зависит от того человека, который нуждается в этом чуде. И Иисус попросил этого человека поверить от сколько-нибудь. Ибо все возможно верующему. И неверующему практически мало возможно. Но если ты можешь верить, ты можешь поднять свою гору. Если ты сможешь верить Богу, ты сможешь видеть свои обстоятельства, как она изменится. Если ты только сможешь верить Богу, ты сможешь видеть Бога, творящего чудеса на твоей ситуации. Если ты только сможешь верить, довериться Богу, ты будешь наблюдателем, очевидцем какое-то великое дело Божье. Если ты только сможешь верить Богу, ты можешь видеть, как Бог поднимет тебя из долины в горы. Как Бог поднимет тебя из грязи, в славу. Если ты только можешь верить Богу, ты сможешь увидеть Бога, как Он улучшит твой образ жизни, твой уровень жизни, твое качество жизни. Ты сможешь видеть, как Бог приносит изменения в твою семью, мир твоему сердцу, мир твоему взаимоотношению с мужем и с женой. Если ты только сколько-нибудь можешь верить, все возможно верующему. Не только освобождение от наркомании возможно. Не только освобождение от алкоголя возможно. Не только возможно все. Назови бизнес, прорыв в бизнесе. Радость семьи.
мир в сердце, но займать понимание на работе. Все возможно верующему. Братья и сестры, если ты только что-нибудь, как-нибудь веришь, все возможно верующим. Вера меняет ситуацию. Но в ответ на слово Иисуса этот мужчина дал хитроумный ответ. Или как мы говорим? Хитрый ответ. 24 стих. И тот час отец отрока воскликнул со слезами: верую, Господи, помоги моему неверию. Ты слышал когда-нибудь такой ответ? Я бы не придумал такой. Как вы говорите? Да, хитроумный ответ. Верую вроде бы, да? А и тут же застраховался. Да. Вдруг он узнает, что я не верю на самом деле. Помоги моему неверию. Хороший. Этим самым он признался Иисусу. Что, конечно, веры нет. И поняли, да? То есть, короче, у него этого, не было, короче, уверенность такой нет. И он просто признался, так. Косвенно так. Признался Иисусу, что, если можно это назвать верой вообще. Верю, но ты уже тут, помоги моему неверию. Значит, неверие все-таки, конечный итог. Помоги неверию. Братья и сестры, у этого человека не было веры. И нужно, чтобы проблема решена. Мальчик достаточно страдал. Он переживал об этом. Иисус, который в принципе все возможно, которому в принципе все возможно. Говорит ему, что ему нужно делать, чтобы видеть чудо. И он не мог это делать. И все равно у него не хватало веры. Иисус решил все равно исцелить его, но по собственной вере. Это уже не исцеление по благодати, потому что это не Иисус сам искал этого человека. То есть, когда, допустим, Бог дает слово знания вам, это в основном исцеление по благодати. То есть, вы мне не сказали, какая проблема у вас. Просто я пришел сюда, и Бог говорит, что я ищу вот этого исцели сегодня. Все. А почему другие не говорят, я не знал, по благодати. Вот. А в этом случае этот человек сам искал и пришел к нему. Но у него не было достаточно веры. И это называется Иисус все равно. Он говорит, что у тебя нет веры, а дальше я. Иисус сам молился по его собственной вере. То есть исцеление и чудо, которое мы получаем через веру другого человека. Может, пастор молился за тебя, может, кто-то молился за тебя. Есть исцеление и чудеса, которые мы получаем по вере других людей. Как сохранить такое чудо? Напишите себе, такое чудо мы можем сохранить только через собственную веру. Тебе нужно потом расти в вере. Тебе нужно будет потом работать над собой. Тебе нужно потом насытить себя слово. А то уже может случиться потом. Библия говорит нам, Римлянам 10:17, что вера приходит от слышания Слова Божьего. Работай над собой. Прими решение хотя бы одну главу из Библии читать каждый день. Или 2 главы утром и вечером. Насыти себя веру. Насыти себя Слово Божие. Это будет расти твою веру. Будет
подпитывать твою веру. Слушай проповедь. Прими за себя решение, что я буду слушать новые проповеди 2 или 3 на неделю. Это тебе поможет. Буду читать новую книгу, новую литературу каждую неделю или каждый месяц хотя бы. Все кормит твою веру. Потому что все то, что ты получаешь через веру других людей, тебе одно будет сохранить их. И можно только сохранить такие чуда через собственную веру. Откройте Евангелие от Луки, 11 глава. Евангелие от Луки, 11, 24 по 25 стих, по 26 стихи. 24, 26 стихи. 24, 26 стихи. 11 глава от Луки. Когда нечистый дух выйдет из человека, то ходит по безводным местам, ища покоя, и не находя говорит: возвращусь в дом мой, откуда вышел. И пришедший находит его выметанным и убранным. Тогда идет и берет с собою 7 других духов, злейших себя, и вошедшие живут там, и бывает для человека того последнее хуже первого. То есть, Иисус здесь открывает нам духовную истину. Когда Бог тебя исцеляет от болезни или от нечистой силы какой-то, освобождает тебя, погано, опасно для тебя отойти от Бога. Это начинает тут же работать над собой, чтобы стать крепким. Не жалко большинство наших, вы знаете, если честно, не просто жалко большинство наших прихожан. Потому что они такие прихожане, они просто прихожане. По воскресеньям и достаточно. Или по четвергам и все. Да, и беда. Поэтому они всегда зависимы. Проблемы тянутся. А проблемы никогда не кончатся, никогда. Это откровение. Если вы думаете, что вы уже пришли к Богу, и все ваши проблемы исчезнут, позвольте мне огорчить вас. Проблемы никогда не прекратятся в вашей жизни. И моей тоже. Как только что одна проблема решается, пока мы живем на планете Земля, проблемы всегда будут приходить за проблемами. Но в том-то и преимущество верующего человека, что когда мы уже с Богом, мы заранее готовимся через Слово, как разрешать будущие и настоящие проблемы. Бог тебе помог решить эти проблемы сейчас, Он уже тебя вооружать к завтрашнему дню. Завтрашнему дню, чтобы ты мог уже быть готовым в состоянии сопротивлять для дьявола, разрешать уже будущие проблемы твоей жизни. И он будет тебя тоже готовить, чтобы ты не попал в некоторые другие проблемы, которые не стоит было попасть, если ты будешь жить с Богом. Но то, если ты просто надеешься, что похожу пару раз, Бог решит эту проблему и все. Слышишь? Тогда умери, иди на небо, вот там уже гарантия даю. Там точно не будет никакой проблемы. Серьезно? Абсолютно. Там уже... Серьезно? Даже малейшей боли не будет. Это когда мы уже попадем туда. Но пока ты живешь здесь на земле, опасно терять время. Невыгодно для тебя не расти в духе. Но по мере того, как ты будешь расти в духе с Богом, меньше станут проблем, но не закончатся, не прекратятся проблемы. Но ты больше начнешь уметь решать проблемы, потому что Библия – это книга жизни. Бог учит нас жить и как решать проблемы жизни. Поэтому, как ты растешь с Богом, у тебя получаются навыки духовные, как решать проблемы жизни, как одолевать эти преграды. Но если ты просто ходишь, одна проповедь в неделю тебя не хватит, чтобы выжить нормально, победителем стать. Даже 2 проповеди тебя не хватит. То же самое, что ты сколько раз кушаешь в неделю? 2 раза?
Não, para mim, bush. Daje den, não diz mais daje bush de vukra da bush. Daje vadin den, da? Amen. Te toju same. Duhovna nam nada si dia podkol mi wat. Wyslушайте меня, не? Не, вы не поняли. Вам нужно иметь тяга к Богу. Жажда. Это то, что спасет вас от многих неприятностей, которые дьявол уже приготовил. Значит, что толку, что вы пришли в церковь? Ну, что тогда толку? Если вы уже пришли к Богу, тогда вы должны иметь силу. Вы должны иметь знать духовные законы. А если вы пришли к Богу, и вы стараетесь еще по-старому решать проблемы, которые, как вы решали 10 лет назад, и стараетесь сейчас поплатить собственными усилиями, то вы будете бороться всю жизнь. Но христиане могут жить победой над проблемами, жить в мире и в радости, даже в среди массу проблем. Только благодаря этому, что они знают Бога, они знают их отношения с Ним, они знают Библию, и у них вера есть. Ефесянам 6:13 говорит нам, возьмите щит веры, которыми вы можете угасать всякие стрелы, раскаленные стрелы сатанинские, лукавого. То есть стрелы, которые идут, летают по этой жизни каждый день. Стрелы летают днем и ночью. Сатанинские, дьявольские стрелы летят. Или летают. Но только людей, которые имеют щит, духовный щит. Есть щит, который ты можешь держать каждый день над своей головой, над своей грудью. Это называется вера. Щит веры. Щит наши от раскаленных стрелов сатаны есть вера наша. Как у тебя дела с этим? Откуда у меня появится вера? Не появится не слова Божьего, не проповеди. Тем более ты будешь кушать с проповеди, слова, читать книги, все, со всех источников. Но тем больше у тебя вырастет вера. Тем больше у тебя щит, тем больше ты можешь разгасать расстрелянные стрелы. Вы поняли меня? Поэтому имейте, не просто будь верующим по воскресеньям. Бог тебя не призвал быть недельным верующим, воскресным верующим. Будь верующим каждый день. И расти в Боге каждый день. Прими решение в себе, что я буду молиться Богу минимум 2 часа или час в день. Прими решение, что я буду читать головы из Библии хотя бы 1 или 2 каждый день. Я буду слушать проповедь. Таким образом ты строишь себе фундамент крепкий. Ты строишь свою жизнь на скале. Что когда другие проблемы уже придут, ты устоишь. Потому вера, которую ты получаешь, чудо, которое ты получаешь через веру другого человека, ты можешь сохранить только через собственную веру. Почему? Потому что каждый раз, когда нечистый бес, нечистый дух выходит из человека, он ходит по местам на время. А потом через какое-то время придет. Чтобы проверить, ты готов? Твоя вера сейчас устоит, построена или нет? Он будет тебя питать. Это проблема. И если ты не готов, ты сдашь опять. Опять проблема это пришла. Это как один человек. Мы молились за него, и он исцелился, я не помню, сколько он лежал. По-моему, 9 месяцев лежал. Вообще не поднимался. Он вообще не мог паралич. Молились за него, и он стал таким здоровым на полгода. Ходил в церковь, радовался, всем рассказывал. Потому что он раньше даже не мог даже стоять. Даже в коляске сам не может ходить. Только лежащий. И Бог исцелил его. И однажды он работал во дворе, рубил дерево. И он почувствовал боль на спине. О, Боже мой, неужели это моя болезнь вернулась? Я думал, что Бог исцелил меня.
Как только что он произнес это, он упал и стал опять параличен. Пришли за проповедниками. Что с этим? Он думал, я думал, что Бог меня исцелил. Я ходил, не то, что ты думал. Бог тебя на самом деле исцелил. Почему ты потерял? Потому что, послушайте, всякое чудо, которое ты получаешь от Господа, дьявол придет, чтобы искушать тебя, чтобы испытать тебя, чтобы проверить тебя, готов ли ты сохранить это чудо или нет. Если ты получишь спасение, если это от Бога, всякое драгоценное, что ты получаешь от Бога, дьявол всегда будет бороться против тебя, чтобы ты потерял это. Если ты получишь спасение, ты нашел настоящую церковь, дьявол придет, чтобы он сделает все, что угодно, чтобы как-то тебя увести. Если ты действительно спасен. Он будет давить на тебя, чтобы ты не ходил в Божью церковь. Если ты получишь крещение Духом Святым, дьявол придет с сомнением. Ты сам говоришь, это не Дух Святой, это ты сам выдумываешь. Зачем ты тебе говоришь такое? Это дьявол. Если ты получил исцеление, допустим, ты был здоров месяц, через 2 месяца дьявол придет или полгода и даст тебе симптомы, чтобы испытать тебя. Если ты скажешь, эти симптомы опять, значит ты принял. Этим самым ты принимаешь то, от чего Бог уже тебя освободил. Вот поэтому это человек, который упал, когда он почувствовал симптомы, он видел симптомы опять вернулись, говорит, а я думал, что я исцелен. Он этим самым принял обратно эти бесы, которые пришли. Они этими симптомами, они стучат. Надо, чтобы ты открыл дверь. Если ты не откроешь дверь, они не смогут зайти. Что следовало бы этому человеку делать? Ему надо было сказать, дьявол, именем Иисуса Христа. Я уже исцелен, симптомы не болит, но именем Иисуса, боли, я повелеваю тебя уйти, отойти от меня. Ты скажешь это? Вроде бы перестанет, а потом через 5 минут болит опять, или через 6. Опять именем Иисуса, Бог меня исцелил, я уже исцелен 29 число, или 4 число, или какой-то пастор молился за меня, я уже здоров, я не принимаю эти симптомы. Во имя Иисуса я отстаиваю мое здоровье. Он подойдет еще один раз. По крайней мере, дьявол подходит минимум 3 раза. С этими симптомами, с этими искушениями, с этими мыслями. Но когда ты это сделаешь, чему противостоять его, хотя бы 3 раза, все. И тогда уже устоял свое чудо, свое исцеление. Учите, расскажите вашим друзьям об этом. Это значит собственная вера. Что значит вера? Я верю в то, что Бог говорит. Я верю, что как Бог сказал, так и будет. Я верю, что будет не по слову Господню. Я верю, что будет мне по слову Господа. Я верю, что то, что было сказано мне, так и будет. Я верю, что я достигну цель, которую Бог ставит передо мной. Я верю именем Иисуса, что я стану инженером. Я верю именем Иисуса, что я стану менеджером банка. Я верю именем Иисуса, что я стану бизнесменом, миллионером. Дьявол скажет, что все, у тебя уже разоренный, ничего больше не осталось, посмотри, тебе уже бомжей станет. Нет, именем Иисуса я не стану бомжей. Во имя Иисуса это временная ситуация. Я пока ничего не имею, но Бог мой, который воссядет на небесах, Он поднимет меня. Опять я восстанусь. Вот что значит собственная вера. Но если твоя вера не будет подпитанная, если у тебя не будет хватить Слова Божье, проповеди, ты не будешь в состоянии это сказать. Ты не будешь в состоянии это сказать. Ты будешь понимать в разуме, что нужно это говорить, но ты не будешь в состоянии это делать. Ты будешь говорить, я все понимаю. Но даже если ты это произносишь, ничего не будет работать, потому что ты сам не веришь в том, что ты говоришь. Потому что не хватало вера. То, что работает, то, что делает чудо, то, что происходит чудо, не то, что ты только говоришь. Ты можешь говорить, ты можешь даже говорить, что ты в луне, ты все равно здесь на земле. То, что двигает вещи в духовном мире, не просто, что ты говоришь, но то, что ты веришь, тому то, что ты говоришь. Поэтому очень многие из нас говорим, именем Иисуса, рана Иисуса, я исцелен, я рана Иисуса, я рана Иисуса, я исцелен, я рана Иисуса, я исцелен. 1000 раз, которые уже произнесли это, все равно не исцелились.
Потому что не важно, что ты говоришь. Не просто говори, репетируй. А нужно, чтобы ты, наше сердце, душе комфортно, веришь в это. Говоришь, все равно, так будет. Если ты чувствуешь, что ты не можешь где-то сомнения, слушай Слово Божие по этой теме побольше. Слушай проповеди побольше на этой теме. Слушай проповеди 8 Божьих обетований. И стань, говорит, Бог говорит, написано вот здесь. Будет вот так, как Бог сказал. Чудо, которое ты получаешь через веру другого человека, нужно сохранить через свою веру. И третье чудо, третий способ, как сохранить свое чудо, свое чудо. Это то, что мы читаем от Марка 10, с 1 по 10 стихи. Я заканчиваю. То же самое Лазар, или как его, да, Вартимей. Вартимей кричал и говорит, сын Давида, весели меня. Иисус говорит, что ты хочешь, чтобы я делал для тебя? Чтобы я прозрел. Иисус ему сказал, вера твоя что? Вера твоя спасла тебя. Вера твоя спасла тебя. Иди, вера твоя. Это третий способ веры. Третий это самое. Третий способ, как мы получаем чудо и как мы сохраняем его. Веру, которую ты, вернее, чудо, которое ты получаешь через собственную веру, тебе необходимо также сохранить свою, то есть собственной верою. Своей собственной верою. Поэтому я очень делаю большое ударение на это. Все то, что у тебя есть от Бога, тебе необходимо научиться сохранить. Ограждать твою жизнь, ограждать твою семью, ограждать твою собственность своей собственной верой. Очень часто дьявол приходит через разные способы, чтобы сосеять в тебе сомнения. Допустим, у тебя, ты видишь, ты стоишь, ты спишь ночью, и сон у тебя идет, что ты попал в аварию. Кто из вас знает, что очень часто мы имеем сон, что кто-то попал в аварию или что-то случилось, что-то плохое случилось. И именно это с нами происходит, или с этими людьми происходит. Вы в курсе, что такое бывает? Это не потому, что дьявол Бог хочет тебя предупредить. Если Бог отец тебя предупредит, это хорошо. Но когда у тебя такой плохой сон происходит, что нам надо делать? Тебе надо собственной верою построить тебе ограду. Допустим, я имею сон, что я попал в аварию, допустим. У нас машина, я стою утром, я даже не провозглашаю это. Представляешь, какой сон у меня? Представляешь? Максимум жене скажу, давай станем вместе. Был такой сон. Или что меня на меня стреляли, допустим, или что такое. Именем Иисуса, я иду, стою на молитве, и своей верою я перещелкиваю эту сон. Я говорю, во имя Иисуса Христа написано, что я буду жить, я не умру, чтобы славить Господа. Я не умру, буду жить. Так написано. И Библия говорит, что Он создал меня для славы своей. Я не создан, чтобы попасть в аварию. Я не создан, чтобы меня убили пистолетами. Именем Иисуса Христа я повелеваю, что всякое оружие я постанавливаю, которое сделано против меня, не будет успешно. Я разрушаю силу оружия. Я разрушаю силу пистолета. Я разрушаю силу и духа аварии. Во имя Иисуса я ограждаю себя кровью Иисуса Христа. Я ограждаю себя обетованиями Божьими. Именем Иисуса дьявол, ты меня не возьмешь. И когда ты молишься таким образом, это хорошо, но это еще не все. Самая большая борьба, это в твои мысли потом. Поставь ограду, чтобы мыслями ты не допускал мысли о том, что, а если вдруг, а если что? Потому что нет, противостоя это. Вот что значит собственная вера. Нет, не будет. Именем Иисуса, я даже не буду думать об этом больше. Я вообще не хочу думать об этом. Вообще не буду думать. Это решено. Бог
Это решил молитвы с Богом, это решено, это посади, это прошло, я здоров, я исцелен, я защищен. И это вопрос больше меня не будет волновать. И когда кто-то другой будет иметь такой сон, допустим, и скажет, ты знаешь, я видел сон, что ты попал в аварию. Если ты чувствуешь, что у тебя не будет достаточно веры, не надо выслушать до конца и говорить, нет, все будет хорошо. Нет, хорошо. Ты говоришь, нет. Ты даже не очень слышишь, не надо даже выслушивать. Но я, потому что у меня, иногда я могу слышать, я лично, потому что моя вера не сравнит ваша вера с моей, я могу выслушать до конца просто ради вежливости. Ну, хорошо, спасибо. И в моем, пока он это говорит, или она это говорит, я именно в самом себе говорю, что нет имени Иисуса. Я это уничтожаю. Я это отрицаю. Я это вышагиваю во имя Иисуса. Я это не принимаю. Это не для меня. Опять я говорю ей спасибо, спасибо, спасибо. Сколько людей было видение, что наш ребенок родился мертвый. Даже одна женщина подошла ко мне и сказала, если это не будет, значит я вообще, то есть она была настолько уверена, что напишите это, что так и будет. Что она все ее пророчество сбивает. Я говорю, это не, я говорю, я не хотел ее грубить, потому что, если честно, я чувствовал себя, чтобы ее выгнать с моего кабинета. Но я просто из терпения, и просто из вежливости ее терпел. И она еще мне доказывает. Я говорю, хорошо, вы не утверждаете это слишком. Потому что если бы это было с кем-то другой, вы могли бы утвердить, что ваше пророчество сбивает. Но это со мной. Дьявол знает, с кем он имеет дело. Поэтому я говорю, что я не говорю, что вы не пророк от Бога. Я не говорю, что вы не от Бога получаете. Пускай это будет. Но просто я вам говорю, потому что это в семье Сандея. Я просто говорю, что это, пока я еще жив, и я еще в состоянии первенца. Я готов, если Бог хочет собирать моего ребенка или жену или кого-то, я готов отдать Богу. Но в этом случае я знаю, что это не воля Божья. Я готов отдать Богу все, но это не воля Божья. Мой ребенок не родился мертвый. И потом американцы какие-то были здесь, жена у него русская, он с гитарой. Они тоже, но они очень тактичные. У них тоже были оба женой, такой сон плохой. И они мне не сказали это. Но кому они сказали, они это передали. Я даже не хотел слушать. Я говорю, хорошо, спасибо. Но я говорю, что ты сам передашь им, когда родится ребенок, что он будет здоров. Hello. Своей верою, ты должен переломить опасность сатаны, угрозы сатаны. Своей верою, когда он придет на тебя, ты должен своей верою переломить и остановить и уничтожить. Он говорит, что он родился мертвый. Это уже второй человек, третий человек, больше, наверное, 5 человек говорили нам, что это будет. Либо жена умрет, ребенок, либо ребенок умрет. И я знаю, что это был план сатаны, это была правда, потому что он меня не любит вовсе, я слишком не дружу с ним. Я очень прекрасно даю себе отсчет, что я делаю. Я иду слишком на большое, слишком, это противостояние с сатаной. Не с людьми, но с царством дьявола. И я знаю, что меня очень хорошо знают в аду. В царстве сатаны меня очень хорошо знают. Я знаю, что в любом моменте они будут стараться поставить, чтобы надо только чуть-чуть расслабиться где-то. Они будут меня стараться уничтожить. И я знаю, что это план сатаны. Я говорю, хорошо, пойдем. Готов. Пускай он задает свои. Но этим самым, через эти сны, так далее, он это сломит мою веру, чтобы я начал переживать. И так далее. Моя жена мне сказала, скажи, что тебе говорили. Я говорю, я тебе не скажу. Говорю, что сказали? Я говорю, что это нехорошо, тебе не нужно сказать. Расскажи мне. Я говорю, обычно, когда она мне просит что-то, я ей ничего не отказываю. Но я говорю, на этот раз я тебе не скажу. Потому что я знаю, что я смогу это вынести, но я знаю, что она не сможет это вынести. Потому что она тоже скажет, мне этого не будет и так далее.
Но вы знаете, когда боли, задержка или что-то, дьявол начинает напоминать, что, видишь, ты уже была сказана и так далее. И поэтому я ее ограждал от этого моей верой. Я говорю, я сам справлюсь с этой проблемой. Тебе не надо слышать об этом. Ты чего, ты иди рожай. И когда она должна была рожать, один день не родила, второй день не родила, третий день, она уже начала мне звонить. Давай молиться. Я говорю, ничего. Я позвонил, я поехал в больницу и позвал врача и мою жену. Они никогда это не слышали, не видели. Я сказал, врач, она будет сама родить. И если осложнение какое-то будет, или операция и так далее, что я не хочу, чтобы у вас сомнения было, потому что она начала какие-то вещи говорить. Я говорю, что это не будет. Она, ее, не трогайте ее. Я сказал врачу, если она, пожалуйста, не трогайте ее, она родит или умрет. Я так сказал. Либо она сама родит, или пока не умрет, ничего не делает. Я просто, утрирую, да. Я этим самым показал ей, что все в порядке. Я говорю, что ничего не будет с моей женой. Она родит сама. Не надо даже не думайте об операции или осуждении, потому что она либо родит, либо умрет. То есть, не трогайте ее, пока она не умрет. А пока она успеет умереть, я сам приду. Соберу эту ребенка от нее. Я так сказал. То есть, она говорит, она позвала мою жену, говорит, слышишь? Она сказала жене, не слышишь, что муж говорит? Да, я говорю, она знает. То есть, этим самым я оградил себя и вычеркнул всякие другие возможности. Я не сказал, чтобы вы это делали, но я могу это делать, потому что я знаю свою веру. И когда она родила, вы знаете, у нее было уже схватки, несколько 13 часов, и отверстие не открылось внутренне из матки. И я здесь в церкви, я проповедовал. И когда я звонил, я слышал, что я утром звонил, она звонила, сказала, схватка начала. И я вижу, она еще не звонила, чтобы сказала, что она уже родила. Во время перерыва, между первым и вторым служением, Дух Святой мне сказал, тебе надо сейчас стать на переломе для нее. Она уже должна была родить 2 часа, но не родила. И поэтому я даже не молился как таково. Я просто стал своей верой и сказал, дьявол, я даже не знал, какие сложности там. Оказывается, что там уже вся больница уже бежит туда-сюда, потому что в таких случаях они делают операции. Но врач помнит то, что я сказал. Что не трогай ее, пока она не умрет. Вот, и она сказала, потом, когда я уже приехал, я просто помолился, дьявол, это ничего не ведет у тебя. Именем Иисуса я повелеваю, постанавливаю благополучные роды для моей жены. Просто 2 минуты. Во время перерыва и все. Я стал, просто утверждал свою позицию еще раз. И когда она уже родила, на следующий день, когда я был там, она сказала, врач сказала, что когда этого не было, 6 часов, уже 13 часов. И обычно это одно из первых, то, что должно открыться. Даже вода отошлась, и не было отверстия. Это для них, она говорит, что 25 лет я принимал роды, я такого не видел. И никто во всей больнице это не видел. Что поэтому мы хотим только операцию делать. Она говорит, что, но когда я помню то, что вы сказали, я сама уже начала молиться. Она не верующая. Она говорит, что сама начала молиться. А потом я говорю моей жене, как прошло роды. Она говорит, что когда схватка была больно, но когда роды для меня это было как тоже праздник. Что вообще ничего не чувствовал. Слава Богу. Бог, дьявол всегда имеет планы свои. Дьявол всегда имеет планы на разрушение. На то, чтобы украсть мир. И украсть нашу радость. Украсть наше благополучие. Украсть нашу состоятельность. Но твоя вера. Вот вся вера, которая побеждала мир, побеждающий мир. Вера ваша.
Восья победа, победившая мир, вера ваша. Восья победа, которая побеждает мир, вера ваша. Пускай твоя вера станет твоей оградой. Пускай твоя вера станет твоей защитой. А для этого надо расти, надо кормить себя, надо слушать проповеди, максимум читать Библию, максимум читать литературу, максимум молиться и так далее. Давайте станем. Подними свои голоса Господу. И скажи ему: Иисус, я благодарю тебя за это слово. Я сохраню все то, что ты мне дал. Я сохраню мое чудо. Я сохраню мое исцеление. Я сохраню мое благословение. Я сохраню все то, что ты мне дал во имя Иисуса. Я не потеряю. Я не буду терять. Именем Иисуса. Я не готов терять. И я не буду терять во имя Иисуса. Масака тоба хала мория масинте. И морокото малия маката мигата бирия анкото мория маланта мотикерия мосонто. О, благодари Господа. И скажи ему: Господь, я стою на основании твоего слова. О, я стою на основании твоего слова. То, что ты сказал в отношении меня, сбудется во имя Иисуса. Твоя воля сбудется в моей жизни. Твое слово исполнится в моей жизни. Именем Иисуса я сохраню свое чудо. Я сохраню свое здоровье. Я сохраню, Боже, то, что ты мне даешь. То, что ты мне дашь, Боже. Я все сохраню. Я не потеряю ничего из того, что ты мне даешь. Во имя Иисуса, Боже. Я буду послушание служить тебе. Я буду праведности ходить перед тобой. О, Господь, во имя Иисуса Христа, я оставляю мою позицию, оставляю твое слово, оставляю твою заповедь в моей жизни. Помолись Богу, молись Господу. Открой твою душу ему. Скажи ему: Господь, ты есть моя ограда. Я принимаю конкретное решение. Расти в вере. Я принимаю твердое решение. О, волю, Господи, расти в благодати во имя Иисуса Христа. Я не отступлю от твоего слова. Я не отступлю от исповедания моей веры. Именем Иисуса Христа. Будет мне, как ты сказал. Будет мне, как было сказано мне. Будет мне Божье обетование. Поговори с Богом, поговори с ним. Планы сатаны не сбудутся в моей жизни. Я отрекаюсь от планы сатаны. Я противостою сатаны, и он убежит от меня. Именем Иисуса я не принимаю болезни. Я не принимаю бедствия. Я не принимаю несчастья. Во имя Иисуса. Поговори с Иисусом, поговори с ним. Скажи ему: моя вера будет твердая. Моя вера будет стоять. Моя буду стать на моей вере, Боже. О, Господи, Господь, Господь. Мы благодарим Тебя, Иисус. Мы славим Тебя, Господь. Аллилуйя. И мосаката моряка тамо санда мосиде кетендая маленде. И мосоко тамалия махосе катаба санда. О, слава Тебе за благодать верить. Мы благодарим Тебя, Господь. Именем Иисуса Христа. О, за веру, который есть наш щит, Господь, наш меч, Господь. Мы верим Тебя, Господи, что будет нам все то, что Ты сказал нам. Будет по Твоему слову нам. Будет по Твоим планам нам. Дьявол, Тебя нету пути, Тебя нету дороги, Тебя нету шанса в нашей жизни. Именем Иисуса мы будем расти в Боге. Мы будем расти в Божьей благодати. Именем Иисуса благополучие придет в наш дом. Процветание придет на наш путь. Мир придет в нашу семью. Избавление придет к нам. Именем Иисуса спасение будет нашим. Именем Иисуса Христа. Слава Тебе, Господь. Дайте славу Богу.